Всех приветствую на канале Космо-Таро, с вами Диана, и сегодня хочу предложить для вас расклад, что на пороге стоит, что стучит, гремит и рвется в вашу жизнь в ближайшее время. Давайте настраиваться на эти энергии, настраиваться на будущее, причем ближайшее, да. Можете загадать какой-нибудь срок, ну такой, знаете, давайте до 3 месяцев, и посмотрим. И для начала посмотрим что вас волнует, да, о чем вы думаете, вы сами. Сделаем небольшую все-таки сигнификацию, чтобы вы понимали, в общем-то, да, вы ли это, для вас ли это, да? Итак, ну что, давайте смотреть. Есть какая-то торможение пока в вашей жизни, да? 4 мечей говорит, то ли вы находитесь в некой пока стагнации, решили взять в чем-то тайм-аут, да, какую-то паузу в жизни взять, да, для того, чтобы, может быть, подумать, может быть, от кого-то отойти, да, немножечко в сторону, чтобы рассмотреть издалека. Возможно, вы знаете, вы уставшая. Вот почему-то чувствуется вот по этой 9 жезлов, что вы как-то устали все на себе тащить. И, может быть, знаете, есть еще какие-то проблемы, связанные с детьми, или заботы какие-то, о чем вы вот постоянно как-то думаете, да, и переживаете, думаете, как сложится, как будет. Может быть, на что-то копите деньги. Вот именно, знаете, вот рассчитывая на то, что вложить это может быть в ребенка или, кстати, в какое-то новое дело. Есть у вас такой момент, но для этого вы как-то пока жизнь ваша, знаете, в такое ощущение, как будто она немножко замерла, и вы в таких глубоких размышлениях. Интересно. А вот тут уже интересно получается. Смотрите, туз Пентаклей, он однозначно говорит, что, возможно, вы рассчитывали недавно на какой-то шанс или рассчитываете на шанс, но для этого что-то надо преодолеть или что-то у вас пока стоит на пороге, что надо разрушить, и, в общем-то, для этого выйти из зоны комфорта. Но вы очень мечтаете, есть у вас какая-то большая мечта, какие-то надежды. Кстати, возможно, да, это связано с какими-то ресурсами, может быть, с тем, что вам не хватает, может быть, надежда на то, что у вас улучшится положение, да, может быть, думаете о работе, но вот больше как-то у вас мысли о материальном, я бы сказала, о быте, об учебе, о том, как бы улучшить, да, вашу жизнь, украсить ее. Я не вижу, кстати, здесь, если честно, вот кубков, да, кубки отвечают за эмоциональный настрой. Вы как-то вся погружена в деловую какую-то сферу, знаете, вот дом, работа, может быть, работа, дом, и, в общем-то, не отвлекаетесь на эмоции, на чувства, может быть, не позволяете себе. Вот эта вот 4 мечей, она в каком-то смысле немножко меня настораживает, потому что говорит о том, что вы как будто спрятались, да, вот в какую-то скорлупу и скрылись, и не хотите в свою жизнь что-то впустить. Давайте посмотрим, почему вы, в общем-то, спрятались. Из-за мужчины. Смотрите, какая пара. Король Пентаклей, да, и королева жезлов. Вы в теневой ситуации, вы оказались скорее пострадавшей стороной в отношениях, потому что это пара, это ваша пара, и это ваши отношения. Мужчина в отношениях, да, может быть, сейчас находится, может быть, с вами это проигрываются отношения. В любом случае, вы делали планы на него были, да, вы делали какие-то задел на будущее, что-то думали, потому что, в общем-то, король Пентаклей всегда проигрывается мужем, да, каким-то более таким стабильным, что ли, партнером, с которым уже думаешь о будущем, или он выступает в роли отца детей, да, то есть это вот такая серьезная связь и серьезные отношения, семейные
сильные, и поэтому, возможно, у вас с ним произошел достаточно сильный разлад. Он вас в чем-то очень сильно обесценил, очень сильно расстроил, что вы до сих пор не можете найти себя, я бы сказала так, потому что королева жезлов перевернутая, это до сих пор внутри сидит какая-то боль, обида, разочарование глубочайшее. Из-за чего что произошло? Дьявол, обман, девочки. Да еще и ушел к жрице. Здесь треугольник. Здесь однозначно треугольник. И при том, знаете, наверное, не очень хороший, потому что здесь, скорее всего, может быть, у кого-то проиграется с долей вероятности там большой, что была применена магия. Потому что уходил по дьяволу, уходил к жрице, это тоже карта магии, к женщине, которая может это сделать и, в общем-то, пользуется этими вещами. Уходил очень быстро и не оглядываясь. И вот сейчас, да, вы вот остались в позиции королевы жезлов перевернутой. Вы прекрасны, вы отлично. Вы шикарная женщина. И прекрасно выглядите. Вы интересны для мужчин. Но тот мужчина, который именно вам был нужен, он вас не оценил, развенчал, он вас, скажем так, обесценил. И поэтому, возможно, вы спрятались, вы закрылись, чтобы восстановиться, чтобы прийти в себя. Кто-то из вас полностью погрузился в работу, все в делах, все в каких-то задачах, да, каких-то вещах и решили всю свою энергию. Потому что королева жезлов, она энергичная женщина. И вы свою вот эту вот энергию, да, сжали зубы, как говорится, и все направили в работу, в какие-то зарабатывание денег, да, полностью отдались этому. В общем-то, я скажу так, что вам не хватает гармонии, вам не хватает удовольствия лично для себя. Вот вся работа, да, семья там или еще что-то, вот не заменит немножечко вам вот этого состояния, да, радости и успокоения. Вот такая вы у меня на сегодня. Если вы себя узнали, то давайте посмотрим, что у вас там стучится в вашу жизнь. Так, давайте посмотрим, настраиваемся, да. И были, конечно, разочарования, но это не значит, что жизнь закончена. Давайте смотреть, что стучится в вашу жизнь, дорогая моя королева жезлов. Что-то судьбоносное, что-то невероятное. Какая-то тайна, которую вы раскроете или вот-вот уже раскрыли. Кстати, это приведет к какой-то вашей невероятной просто победе. Вы знаете, я могу сказать так. Карта суд – это всегда новый этап. Это изменения, это перемены, перемены к лучшему. Это когда вы наконец-то что-то оставите в прошлом. Давайте посмотрим, что вы оставите в прошлом. Что вы оставите в прошлом? Угу. Невозможно себя проявить. Вы сильная женщина, вы сильная духом, вы прекрасна, вы можете все на своем пути перенести. Но вот, знаете, такое ощущение, как будто вы такое в полудреме немножечко были, да, в какой-то некой спячке. Вы все время предлагали, но не решали. Вы решения оставляли за свою жизнь, за свои какие-то поступки, вы ориентировались на кого-то другого. И теперь вот это некое топтание на месте, да, и желанием угодить, уступить, да, промолчать или еще что-то, скрыть свой характер, я бы даже сказала, да, вы резко оставили в прошлом. Вы поняли, что теперь надо действовать по-другому, теперь надо открывать свои сильные какие-то стороны и показывать миру такая, какая вы есть. А вы очень сильная. Вы можете и тигру пасть порвать, если честно, если вас заденешь, если вы наконец-то проснетесь и наконец-то решитесь показать вашу бойцовскую такую вот силу. Кстати, сила у вас очень мягкая, очень незаметная. И вполне возможно, вы человек, который, знаете, можете ее применять
И при этом даже никто не догадается. Это ваш плюс очень большой. Это какой-то вот внутренний талант обладать сильным характером, да, но создавать впечатление, что вы очень мягкая, белая, пушистая. И вот сейчас вы, наверное, поняли, что хватит. Хватит отдавать за как вам поступать, как вам жить, отдавать во власть каких-то других людей, а самой сидеть и ждать. И чтобы ваши шансы, ваша любовь, то, что вы отдавали, проходило мимо. А в ответ за свое добро, да, получать какую-то одну сплошную гадость. Вы больше этого не хотите. Вы хотите честных и открытых отношений. Вы хотите на свою любовь получать любовь, на добро получать добро, на радость тоже получать радость. Но уже если, скажем, вдарить кому-то, то по заслугам. Смотрите, что у вас стучит? Открытие каких-то, во-первых, избавление от каких-то кошмаров, от каких-то вот внутренних депрессивных просто мыслей, что, может быть, вы там виноваты или еще что-то, но самое главное, еще откроется какая-то суть, то, что от вас было скрыто. Давайте посмотрим, что от вас было скрыто. Давайте немножечко это раскроем, да, чтобы понимать. Опять выпадаете вы. Это вы. Что от вас было скрыто, что вы можете все. Что у вас сейчас наступил период, который благоволит вам, что колесо судьбы у вас, да, пошло на новый виток, вам даются новые шансы, новые возможности. Вам только надо это понять. Забыть абсолютно, полностью выбросить вот это разочарование, даже внутреннее себе, да, неуверенность, обиды какие-то, переступить через это и начать работать над тем, что вам дает судьба. Просто в руки будет давать какие-то удивительные шансы и возможности, открывать какие-то дороги. Для чего у вас открываются эти дороги? Давайте посмотрим. Для чего открываются дороги? Так, для чего? Открываются, кстати, дороги для какой-то мечты, для каких-то свершений, для понимания того, что может быть, то, что вам дорого, находится с вами рядом. Сбросятся маски, откроются настоящие лица. И это послужит вот каким-то, знаете, новым рубежом вашей жизни. В общем-то, это откроет лица людей, и вы поймете, а кто вообще с вами рядом находится. Вот это открытие, да, развенчание каких-то тайн и прояснение каких-то ситуаций, понимание, кто за вас, кто против вас, да, вообще кто есть кто. И, кстати, тайна связана, может быть, даже будет по работе еще какой-то, с каким-то коллективом. В коллективе, да, раскроются еще какие-то для вас новые возможности на работе именно, да, которые вы можете получить. Для этого единственно надо перестать себе сомневаться, да, перестать думать, что вы это недостойны, и, в общем-то, скажем так, четко понимать, чего вы можете и чего вы хотите. Тут очень много вариантов, и самое главное это сбрасывание масок, да, с людей, возможно, которые вас окружают. Это вам очень поможет. Это поможет вам что-то получить, какую-то радость, завоевать что-то. Если, вы знаете, может быть, вы участвуете в соревнованиях, да, может быть, вы претендуете на какую-то должность, может быть, вы хотите как-то себя проявить, сейчас самое время. Потому что карты, посмотрите, какие шикарные карты. У вас период судьбоносный, у вас период, когда раскрываются, в общем-то, все ваши таланты и все ваши возможности. И самое главное, по заслугам они будут оцениваться. И вот вам в жизнь, да, скажем так, в вашу личную дверь сама судьба стучит, и зов будет. Знаете, через что это может быть? А давайте-ка посмотрим. Как вы узнаете, что вот это придет? Давайте посмотрим.
Как постучит в вашу жизнь? Каким способом? О, посмотрите, каким способом. Интересно. Какой-то дорогой. Какой-то дорогой в вечернее время. И когда... Интересно. Вы получите какое-то, возможно, сообщение или подсказку какую-то от очень уважаемых, мудрых людей, от людей, которые окажут вам, может быть, какое-то покровительство, может быть, от родственников, с которыми вы пока были разлучены. В любом случае, вы знаете, вот этот знак, он как будто скажет для вас, что время настало, что пора просыпаться, пора что-то начинать, пора рассматривать жизнь не в каком-то таком большом масштабе, да, а смотреть, вот, знаете, по деталям, по каким-то просто маленьким нюансам. И эти нюансы, в общем-то, они подскажут, кто вообще на вашей стороне, кто вам поможет. В вашу жизнь войдет, кстати, человек, который очень сильно вам окажет поддержку. И вы знаете, вот эта карта — это карта друга, карта партнера очень хорошего, честного, открытого и мощного. Он обладает очень многими возможностями. И вы знаете, самая главная возможность — это у него доброта, честность и справедливость. И он всегда становится на защиту, скажем так, каких-то слабых. Но тут не только этот нюанс. Тут этот человек к вам будет испытывать не только дружеские чувства. В вашу жизнь войдет человек, который, возможно, станет для вас намного больше, чем друг. Потому что вот это ключик, да, и роза, сердце, которое вы спрятали, и ключи думали, что вы выбросили, закрылись, да, в четверке мечей, закрылись и никого к себе не подпускаете, этот человек сможет вашу клетку разломать. Он найдет ключик к вашему сердцу. Он достучится, он докричится. Поэтому к вам стучится человек, который, в общем-то, откроет клетку, в которой находится ваше сердце. Давайте посмотрим, а что гремит? Что гремит тогда в вашей жизни? Что гремит? Гремят возможности, гремят дороги. С кем-то будут выяснения ситуации. Знаете как? Это не ссора даже, это заявление своих возможностей. Это то, что вы покажете. Вот я такая, я уже могу, у меня есть характер, и я знаю, что я стою. Это вот так. Вы наконец-то, знаете, как проснетесь. И, в общем-то, поймете, что небо голубое, солнце золотое, а у меня, скажем так, жизнь прекрасна, и есть много возможностей. По крайней мере, 2 точно будут возможности. С чем они будут связаны? Ну, давайте посмотрим. Немножечко раскроем, да, вот это гремит, с чем оно будет связано. Ну что, кто-то из вас собирается посвятить себя каким-то тайнам, каким-то возможностям, учебе, приобрести, может быть, новую профессию, начать учиться, да, получать какое-то другое образование, что-то не очень свойственное вам. Жрица, да, она, в общем-то, в такой позиции, вашей, да, вот сейчас, она ж говорит, что возможность пока еще не совсем для вас определена. Может быть, вы где-то немножко чуточку сомневаетесь, делать вам это или нет, но она у вас есть. И самое главное, жрица — это всегда эзотерика. Это всегда магия, это всегда какие-то моменты, которые вы в себе чувствуете. И, может быть, долго не решались, и наконец-то наступил момент, девочки. Это даже то, что вы сейчас меня слушаете, вот кому надо, да, вот он сейчас на этом раскладе, и вы сейчас меня слушаете, и вы понимаете, да, что вот это ваша возможность, и то, в чем вы сомневались, карты вам говорят: не бойся,
Иди, начинай учить, начинай изучать, начинай для себя открывать что-то новое. И вы знаете, это какая-то сила ментальная внутри вас, потому что, в общем-то, жрица, да, она всегда отвечает за вот такое вот чутье, за какие-то способности, да, которые дремали, которые были в вас, но вы не думали о них. Это вот один момент. Вот здесь рыцарь жезлов перевернутый. Это энергия. Энергия, которая пока, да, не вошла в какое-то русло. И это возможность какой-то дороги, на которую, скорее всего, вы тоже не очень хотите или боитесь решиться, боитесь сделать шаг, что-то поменять, куда-то идти в чувства, в любовь, в какие-то отношения. Посмотрите, какие два лебедя прекрасных, а между ними сердце. И не зря там показался мужчина, который открывает вашу клетку с вашим замерзшим сердечком, и он будет ее отогревать. И поэтому вы боитесь стать на эту дорогу. У вас пылает огонь, но вы тоже ему не признаетесь. Вы словно себя закрыли. Вы словно думаете: ой, это не важно, это не нужно. Есть более важные вещи, понимаете? Двойка пентаклей, она такая. Она вот как будто это игра, как будто это... Да нет, это не про меня, про вас. Про вас, про ваши чувства, про ваши отношения, про то, что вам тоже надо радость и счастье в жизни. Так, что у нас еще? Защита. Вы знаете, вы окрепнете и заматереете, я бы сказала. Семерка жезлов – это ощущение того, что вы справитесь со всеми проблемами. И, в общем-то, справляетесь удачно. Вы способны защитить то, что вам дорого, и добиться то, чего вы хотите. И, скажем, вы ощущаете в себе необходимые силы, и у вас есть для этого возможности. А самое главное, вы знаете, у вас как-то очень сильно и мощно жизнь начнет меняться в ту сторону, что вот эта вот десяточка жезлов, да, накопленная усталость, накопленное разочарование, какие-то проблемы, какие-то ненужные отношения в вашей жизни, да, которые бесконечно тянулись за вами каким-то ворохом, и вам тормозили, и вас что-то вас все время втягивали, вы где-то там должны были разбираться, они наконец-то начнут отваливаться. Посмотрите, вы были вот в таком положении. На вас вот это вот груда вот этого всего говна, извиняюсь, за всю вашу жизнь навалено было столько, а вы все никак не могли из этого выбраться. Какие-то обязательства, дорогие мои, вы на себя настолько взвалили, что уже не продохнуть. Сейчас же, посмотрите, это все начинает отваливаться. И, в общем-то, вы начинаете уже просто, скажем так, гремит, да, в голове и вокруг, что, пришло время немножечко, да, снять с себя какие-то обязательства и отдать другим, что где-то пришло понимание, что, извиняюсь, я не двужильная, да, может и трехжильная, конечно, но давайте-ка и вы тоже впрягайтесь во что-то, вы начнете отдавать всю ту ношу, да, разделять, по крайней мере, и облегчать и освобождать себе жизнь для чего-то другого, для чего-то нового. Что еще у вас там гремит? Давайте-ка посмотрим. Какая-то королева мечей. Ой, вот гадости вам надела. В вашей жизни есть женщина. Королева мечей жесткая, страшная. Вы знаете, не могу сказать, да, но вполне возможно проиграется даже вообще вот в такой, да, это прям ведьма-ведьма. Да? Может по характеру, может по виду, может по сути. Даже, я не знаю, кем она, начальницей вам отыграется, матерью, там, соперницей, да, женщина, в общем, женщина, которая настолько наделала гадости, да, и притом такая вот прям непримиримая врагиня, да, и если честно, все ее сейчас возможности, да, они начнут закрываться.
то, что она делала, вот по этой смерти начнет ей возвращаться. Все слова, все действия, все мысли, все вещи нехорошие, кладбищенские, по порче, по еще чего-нибудь. Посмотрите, наконец-то эта змея ее же саму и укусит. Это все, что ее запечатает, ее мир и ее возможности. Так что в какой-то момент вы почувствуете очень сильное облегчение. И вы знаете, вы узнаете, что может быть человек, который очень сильно портил вам жизнь, да, и хотел сделать вам гадость. Непонятно даже за что, или понятно за что, неважно, но не имел права это делать, наконец-то получит то, что он заслужил. И, в общем-то, будет это долго длиться. Долго и страшно, потому что это не конец, это только начало для этого человека. И этот человек наконец-то займется своими проблемами, своими трагедиями, жизнью, болью и отстанет наконец-то от вас. Вы это четко узнаете и поймете. Посмотрите, у вас сразу откроется второе дыхание, у вас сразу откроются, появятся новые силы, у вас придет удача, у вас придет какое-то, знаете, ощущение того, что вы летаете, если честно, и какие-то возможности, да, успехи, радость, вот знаете, как будто вот потоком начнет освежающим, хлынет, в общем-то, как морская волна, моет вас с головы. Посмотрите, как вы понесетесь. На самом деле ваша жизнь начнет вот так вот. Она просто начнет с бешеной скоростью раскручиваться. И вы знаете, есть какой-то момент один, когда вам придется решать, готовы ли вы на такую жизнь, или вы дальше будете в спячке. Вы возьмете какой-то миг, да, из всего этого момента и подумаете, для чего вам этот тайм-аут. Давайте посмотрим. Вот такой момент будет, когда вы решите немножечко притормозить, чтобы посмотреть и решить, надо ли вам это. И чтобы наконец-то освободиться от чего-то. Эта колесница, она в вашей жизни наконец-то все расставит по местам. И она сможет вас вытолкнуть из вашей же собственной спячки, из тоски, из какой-то печали, из замороженного сердца. И именно для этого у вас откроется какая-то дорога. Очень будет сильное движение, да, когда, вы знаете, в движении появляются новые решения, новые мысли, новые возможности. И вот тогда вы окончательно проснетесь. Вы выйдете из своей спячки, вы выйдете из своей тоски, печали. И, в общем-то, да, для вас это ознаменует тем, что ну-ка, пора двигаться к счастью, двигаться к какому-то удовольствию. Может быть, это будет даже через отдых, да, через какие-то встречи яркие, через какое-то событие яркое в вашей жизни, в семейной, кстати. Посмотрите, у вас все время появляются некие возможности. Или то, или это, или то, или это. У вас бесконечные открытые двери и бесконечные выборы. Это прекрасно. Это то, что говорит, что жизнь у вас не замкнута, и что жизнь вам подбрасывает, колесо судьбы вам подбрасывает все время новые варианты к стабильности, к радости, к дому, к уверенности, к тому, к чему вы наконец-то хотите прийти. Ну что? Давайте посмотрим. Стучит, гремит счастье, гремит уверенность, гремит новое что-то, да, гремят какие-то дороги, какие-то новые покупки, изменения, кстати, между прочим, да, встречи, изменения вашей жизни, выздоровление вашего разбитого сердца. Давайте посмотрим, и что в итоге окажется на пороге для вас. Угу. Раскрытие все-таки, посмотрите. Раскрытие, ожидание. Так,
Интересная картина. На пороге, что окажется, вы четко будете понимать, к чему вам идти. У вас очень много, все равно вы будете решать какие-то новые вот шансы, связанные с детьми. Мы с чего начали, да, вот к тому, в принципе, и приходим. Вы перестанете, возможно, опираться на человека и поймете, что этот король мечей, на которого вы так надеялись, да, или вот эта вот энергетика, которая от него идет, она, в общем-то, вам ничего дать не может. Вы начнете строить свои планы. И эти планы будут очень сильные, очень глобальные. Вот тебе, пожалуйста, вот тебе глобальный пришел. Вы знаете, я могу сказать так. По итогу на пороге у вас окажется человек, да, возможностей, и шестерка пентаклей, она говорит о том, что вы получите помощь, вы получите поддержку во всех своих начинаниях, во всех своих каких-то сомнениях, вы получите советы. Поэтому вам не стоит тормозить, вам не стоит расстраиваться. Надо оставить в прошлом какие-то страхи, какие-то очень сильные беды, переживания и начать жизнь заново. И вы знаете, вот это начало, да, даст вам путь к девятке пентаклей. Вот к этой женщине, у которой, в общем-то, все прекрасно получилось. К чему она шла, к тому она и пришла. Самое главное, тут и любовь, тут и отношения, тут и благополучие, тут и удовольствие, наконец-то, от жизни, которую вы ведете. И, в общем-то, все беды, все несчастья, все проблемы, предательства, они останутся в прошлом. А рядом с вами окажутся сильные люди, люди, которым нужны вы, а они нужны вам. Ну, в общем-то, как-то так. Очень интересно. Ну и завершаем мы это тузом пентаклей. Все-таки счастье не за горами, и как бы ни сложен был путь, с чем бы ни пришлось расстаться, чтобы не передумать, да, не пересмотреть, но вы придете к тому, к чему вы стремились. Для каждого из вас это то счастье, которое вы заслуживаете. Ну а я с вами прощаюсь. До новых встреч!